Вот так вот. У нас на Мадейре град. Да, погодка интересная. Всем привет! Сегодня очень-очень сильный ветер. Я хотела сказать доброе утро. Доброе утро, время да. 6 час вечера. Да. Весь день лил дождь вперемешку с градом. Мы поели, поспали. Да. Вот у нас был завтрак такой. Овсяная каша с фруктами. И обед. Это была паста с сыром. Вот. Ну, в общем, все делали дома. Да, не выходили. Погода ужасная. Посмотрели 2 фильма. И вот только сейчас вышли прогуляться до района. Ну, мы живем как бы в Мадалена до Мар. Ага. Но до центра нам идти 17 минут. Да. Вот, решили туда дойти. Решили немножко, да, хоть прогуляться. Хотя ветрено, но хоть солнышко вышло маленько. Если сравнивать, погода более-менее нормальная. Так что... Мы еще сели, вышли в машину, хотели доехать туда. Ага. Потом передумали и пошли сейчас пешком. Но, если честно, мне кажется, я сейчас снова передумаю, потому что продувает. Ну а куда? А как, если мы хотим гулять? Только так. Мы вернулись к машине, Да. взяли куртки и доехали. И все-таки доехали 3 полпути. минуты. Да, решив, что лучше мы нагуляемся и поедем на машине спокойно, чем потом, в общем, замерзнем. Пока обманчиво кажется, что здесь меньше ветра. Мы сейчас к воде, наверное, подойдем. Ну, он такой порывистый. Вот здесь, кстати, очень большая парковка. Вот здесь мы увидели, что здесь какой-то есть променад. Вот сейчас пойдем пройдемся. Но, судя по парковке, сюда многие приезжают на этот променад. Ну, это вообще хороший район, пляж, кажется. Видишь, асфальтировано все. Вот тут такая дорожка от парковки. Ну да, широкая улица такая. Ну, не улица, а набережная. Вот. Здесь вот такая вот речка утекает в океан. Да, сегодня ветер прям сильный. Мне кажется, вот в такую ветреную погоду мы как раз прилетели, что аж самолет не мог приземлиться. Потому что сегодня прям очень такие сильные порывы. Ну вот, сегодня хоть посмотрим немножко красоты. А то весь день в 4 стенах. А мне кажется, вообще вот за этой скалой там как раз находится набережная, в которой мы... Колхетовская? Да. Да, это Потому что я смотрел, вот там вот вдалеке, если приглядеться, то там как раз эти бассейны, который вчера снимал. которые я вчера снимал, да, для разведения рыбы. Ты вообще как местные. Сейчас садились в машину, и там затормозила рядом какая-то машина с туристами пожилыми. И они нас спрашивали, где вон туда Соло, правильно они едут или нет. И мы такие уверенно кивают, да, а мы правда уверены. Потому что Ну это уже ты уверена, меня что не берегу. спросишь, я ничего не помню. Хотя название, да, ты, наверное, не знаешь. Ну Да. что, мы в Колхете были 3 Понта де Сол уже приезжали 1 раз в супермаркет, 1 раз гулять. И, в общем, Ага. А вот ой-ой-ой. какой-то дружок бежит. Мы сегодня Деловой смотрели такой. Весь Вентура, розыск домашних животных. Да. Вот, мне кажется, я такая же, как и он, с собаками. Мне Любительница хочется её животных. сразу потискать за бока. Ага. Да, решили поностальгировать. Смотрим старые фильмы. Ну и, конечно же, за счет сильного ветра сегодня здесь сильные волны. И пальмы сносят ветром. Ну вот так потихоньку можно и португальский выучить. Вход, выход мы уже выучили. Энтрада и сайда. Променада. Может быть, произносим неправильно, но я думаю, что променада это именно набережная. Наверное. Ну, в общем, всякие словечки-то остаются. Да, вот тут кафе, и тут даже на улице пончо едят. Ой, едят, пьют в такую погоду. А вот такое вот массивное дерево. Пойдем? Пойдем. Давай сфоткаю. Интересно. Такая дорога в океан. Ого!
Решил снять замедленно, я весь промок. Вообще. Он стоял на краю, а я далеко такая думаю, какое классное место он выбрал волны снимать. Сейчас тоже иду и вижу, как поднимается огромная волна. И меня я всего разворачиваюсь и окатило. убегаю, не понимаю, до куда она захлестнет. Да, В общем, как обычно, я сбежала, он намок. весело, прикольно. Но я думаю, зато вам кадры понравятся. В общем, дошли мы до конца набережной. Короткая она. Короткая, да. Поедем тогда в Колхету, и там как раз еще заедем в супермаркет. Да, возьмем что-нибудь на ужин, ну, либо там поужинаем. Наверное, даже возьмем, пока не хочется есть. Ну да. Все? Видели сейчас в супермаркете в заморозке продается боль де коко. Это хлеб чесночный, который мы все время заказываем. Ну, как пицца замороженная, чтобы его в микроволновку или куда-то засунуть, в печку. И стоит он так же, как в заведении, 2,8. Да, очень странно. Вот. Ну, вообще магазинчик такой интересный, новый. Мы посетили, там нам рыбу. Пинго Дос, или как так называется супермаркеты. Вообще всего 2 сети супермаркетов на Мадейре. Континенты, в которые мы ходили, и вот это. В этот первый раз пришли. Рыбу купили, Да? рыбу на ужин, рыбу на суп. У нас будет нормальный суп, не вегетарианский, овощной. Да, Вот, я и- приготовлю суп завтра, да, получается? Да, хотя и сегодня хочется, но... Ну, можно на ужин суп. Да нет, рыбу. Ага. Ну, в общем, вот так В общем, там приятный продавец. Мы стояли вот с такими лицами сонными, выбирали рыбу, но он все равно предложил нам ее. Ну, я читала, что у них такая услуга очень распространена, то есть они всем предлагают рыбу распотрошить, почистить. Вот он нам разделал какую-то рыбину, ну что-то типа лосося, форели, да? Да, речная На суп форель. речная форель. Вот, ну, у нас тоже такая услуга есть, но обычно ее так яро не предлагают. То есть мы даже не спрашивали, он сам такой, давайте я вам разделаю. Мы такие, окей. У нас если вопрос, разделывай. что там глаза закатит. Да, Ладно. ладно, пойду разделаю. Идем мы опять 10-й раз в Колхете по набережной. Потому что набережная здесь длинненькая. Вот. Да мы просто уже, у нас там парковочное время осталось, мы немножко сейчас прогуляемся, да поедем уже готовить ужин. Да, уже солнце. Да, село. солнце уже село, ветер все такой же сильный. Ну вот мы и прогулялись. Еще нам дома не сиделось. Весь Попали день же под намекал, дождь. что погода не очень. Да. Сейчас опять все промокнет, суши. В общем, да, сегодня у нас такой и не лайтовый день, и никакой. Ой, может, это все-таки... Нет. Ну ладно, пошли до машины. Да, сегодня погода, конечно... Ой-ой-ой, град пошел. Бежим к машине. Может, все-таки спрячемся? Все, вот такой вот у нас ужин. Рыбка с баклажаном. Люблю вот так делать баклажан. Ну и смотрим вторую часть Эйса Вентуры. Вот такой вот у нас день получился. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии. Надеюсь, завтра погода нас порадует больше. Всем пока. Пока. И от Кати пока.